байкеров. Ага. А сами? Как отсюда посмотришь, так некоторые штабные суки мутантов за пояс заткнут. Эх, скукотища зеленая. Какое тут все одинаково хреновое. Короче, анекдот цивильный. Значит, двое рядовых решили подколоть прапора. Товарищ прапорщик, а вот что тяжелее? Килограмм ваты или килограмм железа? Ну, конечно, килограмм железа, говорит прапорщик. А вот и неправильно. Одинаково. А я вот сейчас дам тебе по голове сначала килограммом ваты, а потом килограммом железа. А там посмотрим.
Слушай, майор, убери оружие. Нападать не будем, слово офицера. Прорвемся. Куда мы денемся? Хрен этим тварям, а не наши шкуры. Лишь бы автомат не клинил, до патронов хватило. А так прорвемся. Ничего. Я им так просто не дамся. Успеть бы только, если что, побольше тварей с собой на тот свет забрать. Дики нормальной в этой долбанной зоне нет ни хрена. Погано. Хрен этим тварям, а не наши шкуры. Лишь бы автомат не клинил, до патронов хватило. А так прорвемся. Умники, ёпты. Страховка? Да на кой хрен у нас далась тебе эта страховка, когда их хранить не будет чего? Родичам что, пробухали, да? Мы в полной жопе. С момента крушения вертолетов это уже не операция. Абсурд. Нас обложили. Связи с центром нет. И улучшения ситуации не предвидится. Эвакуации по воздуху ждать не приходится. Вертолеты опять не прилетели. А с такими потерями среди ребят скоро и эвакуировать некого будет. Контроль над ситуацией утерян. Нам до зарезу нужна связь с центром. Радист считает, что сигнал глушится где-то рядом. Он как раз пытается вычислить координаты. Я отправил бойцов примерно в тот район, но они пропали. Даже личные радиомаячки не определяются. Одна из твоих задач, майор, установить связь с центром. В нашей ситуации, я полагаю, это становится первостепенным. И еще, личная просьба. Разыщи моих бойцов. Добро? А если бросили нас вот так вот взяли и вписали в невозвратное? Эх, скукотища зеленая. Какое тут все одинаково хреновое. Передайте полковнику, я нашел одного из ваших ребят. Похоже, он подорвал себя гранатой. Признаков перестрелки и других следов боя не обнаружено. Здесь Ковальский. Я тебя понял.
вертолета получили точные координаты источника радиопомех. Сигнал идет из здания детского сада. Ого, вот это да! Неужто вернулся? Мы уж думали, все, не увидим больше нашего доктора. Так что все-таки случилось? Спасибо за помощь. Там полковник просил тебя зайти. Хорошо, зайду. Да, еще. Гарик ушел на станцию Янов. Пополнить запасы. Просил передать, что несколько дней его не будет. Понятно. Так что? Ты где был? Не поверишь. В холодильнике. В каком холодильнике? Где ты вообще холодильник нашел? Где нашел, где нашел. Я бы посмотрел, чтобы ты нашел в таком состоянии. В каком это таком? А если бросили нас? Даже и Вот не так вот знаю, взяли как и сказать. Списали в невозвратное. Здоров. Достало. Как меня все достало. Вышел на связь начальник штаба. Я доложил обстановку, передал собранную информацию. Вертолетов пока не будет. Нам предлагают закрепиться на занятых позициях и ждать распоряжений. При штабе сейчас состоят наблюдатели из СБУ.
Так что ты сможешь поговорить со своими. Товарищ полковник, недалеко от базы обнаружен источник радиосигнала. Передача зашифрована, оперативно расшифровать не удалось. Координаты имеются, лейтенант? Так точно имеется, товарищ полковник. Но сигнал периодически исчезает, и его источник движется. Опять монолитовцы? Я проверю. Среди людей зато. Они здесь, в зоне этой проклятой. Есть сигнал, снова появился. Передаю координаты. Сигнал исчез. Появился. Совсем рядом с тобой. Я никого не вижу. Рядом совсем. Движется к нашей базе. Так он под землей. Майор, это Ковальский. Возвращался бы ты назад. Нам нужно как следует подготовиться на случай атаки. Хорошо, что теперь они нас так не застукают. Хрен этим тварям, они наши куры. Лучше автомат сидели, до патронов хватило. А так прорвемся. Не стреляйте, я иду к главному входу. Ты кто такой? Это просто недавно. Успеть бы только, если что, побольше тварей с собой на тот свет забрать. Я стрелок. Известный сталкер. Это же ты отключил выжигатель? Было дело, только план не сработал. Я пришел встретиться с вашим начальством. У меня есть информация, которая поможет взять под контроль и уничтожить зону. Начинается выброс. Пошли, поговорим в укрытии. А если бросили нас? Вот так У вот нас взяли и неприятности. писали в глаза. Вертолеты разбиваются по неизвестной причине. Пока эта самая причина не выяснена, вертолетов больше не будет. Придется идти до края зоны на своих двоих. Причина самая простая. В воздухе, особенно ближе к центру зоны,
Аномалий не меньше, чем на Земле. Да у нас была подробная карта пролета мимо аномалий. Вертолеты под завязку начинили защитой от выбросов. Странно. Странно, что вы еще не заметили. После выбросов расположение аномалий обычно меняется. Некоторые рассасываются, зато появляются новые. Ваша карта устарела еще до записи на диск. Ясно. И что теперь? Выбросы не происходят подряд, один за другим. Если вы сможете просканировать местность сразу после выброса и засечь расположение аномалий, до следующего выброса вертолеты успеют забрать всех. При первой возможности нужно сообщить об этом в центр. После выброса я сразу же свяжусь с командованием. Лейтенант, при первой возможности установи связь со штабом. Каждый раз под выброс башка так трещит. Выходит, ты у нас метеозависимый. Прорвемся. Куда мы денемся? Хрен этим тварям, они нас атакуют. Лишь бы автомат не кинул. Да патронов хватило. А так прорвемся. Ничего, я им так просто не дамся. Успеть бы только, если что, побольше тварей с собой на тот свет забрать. Ну, что так обернется, чертов а вы не разжаловали, мне похрен. Среди людей зато, а не здесь. Понял, ты проклятый. Вот, накачивали нас штабные, накачивали. Нет мне ничего хуже сталкеров, ага. А сами? Так оттуда посмотришь? Некоторые штабные штуки мутанты. Такое знакомое. Эх, котища зеленые. Какую-то все одинаково хреновые. Эх, и когда же нас отсюда заберут-то? Прорвемся. Куда мы денемся? Хрен этим тварям, а не наши шкуры. Лишь бы автомат не клинил, да патронов хватило. А так прорвемся. Лучше бы я тут труп не видел. Так, выброс, похоже, прошел. Тварь разделала. Лейтенант, свяжись с центром. Что в зоне творится? Так точно. Рассказать бы кому. Так не положено. Центр на связи. Ковальский, почему не было связи? Выброс, товарищ генерал. Во время него связь невозможна. Ясно. Ладно, слушай. Операцию «Фарватер» берет под свой контроль СБУ. Майор Дегтярев рядом? Да. Вытяну. Зубами Дегтярев удержусь, возглавный. я вытяну. Пусть ждет. С ним сейчас Главное, свяжется коту его спустить. командование. Это все коту под хвост. Вас понял. Навернуть бы сейчас гречки Майор, пошел. как слышно? Прием. Да.
Здесь майор Дегтярев. Связь хорошая. Добро. Назначаетесь ответственным за завершение операции «Фарватер». Ковальский с отрядом Вот, «Скат» будет вам накачивали нас содействовать. штабные, накачивали. Нет, мы ничего хуже сталкеров. Ага. А сами? Как На отсюда данный момент посмотришь? удалось получить документы об экспериментах на территории зоны. Кроме того, к нам пришел сталкер, который побывал на ЧС. Кличка Стрелок. Он готов с нами сотрудничать. Ясно. На сотрудничество соглашайтесь. Есть информация о причинах падения вертолетов? Есть. Я получил достоверные данные, сведения Стрелка только подтверждают их. Вертолеты были поражены аномалиями, расположение которых изменилось во время выброса. Это не было учтено при составлении карт перед операцией, поэтому десант и погиб. Рассказать бы кому. Теперь Не учтем. положено. Значит, у нас есть время до следующего выброса. Вас со сталкером подберут на точке Б-28. Группа «Скат» эвакуируется с Вот, вами. накачивали нас штабные, Вертолеты уже накачивали. поднимаются. Нет, мы ничего хуже сталкеров. Ага. А сами? Как отсюда Ну посмотришь? что, бойцы, все уловили? Некоторые штабные Слушай мой судьи приказ. мутантов В за пути пояс не заткнут. расходиться. Держаться группой. Сталкера беречь как зеницу ока. Вопросы есть? Ну и отлично. Готовимся к отправке. Майор, можно тебя на пару слов? Дичи нормальной в этой долбанной зоне нет ни хрена. Погано. Погано. Достало. Как меня все достало. Отряд, выдвигаемся. Долетели, черти. Командир! Зомбированные! Уходим. Бегом, марш. Так тебе, сволочь! Марши! Пристрелю! Там в здании около десятка зомбированных! Уходим влево. Прикрывайте друг друга. Заряд, мороженых сволочей! Теперь любой зомбированный в Припяти знает, что мы здесь. Надо двигаться быстрее. Отряд, бегом! Руки, скотина! По подбородкам! Огонь! Впереди еще зомби! Давай в арку! Огонь!
гад! Огонь! Я его прищучил! Мы на подходе. Мы не можем ждать. У нас приказ. Если нападут, будем взлетать. Вас понял, ребята. Постараемся успеть. Всем быть начеку. Приказы выполнять мгновенно и четко. Мы в 2 шагах от точки эвакуации. Пошли! Нет времени. Всем проверить оружие. Огонь открывать без команды. Бойцы, стрелять по усмотрению! Вперед! Не останавливаться! Бегом! Оно здесь! Бежим! А? Что? Уходим! Товарищ майор, мы под плотным огнем. Противника обознать не можем. Долго не продержимся. Бойцы, патронов не жалеть. Выбор цели свободный. Продолжать движение к вертолетам. Ну, последний рывок. Вертушка, быстрее! Прикрой меня, прикрой! Выкался, гад! Получай! Майор, мы готовы взлетать. Давай вертушку. Надеюсь, оно того стоило.
За успешно проведенное расследование Дегтярев был поощрен внеочередным званием полковника. Отказавшись от предложенной ему штабной должности, он выразил желание направиться в зону постоянным наблюдателем от службы безопасности. Информация о пси-установках, добытая майором Дегтяревым, не на шутку встревожила его руководство. Все материалы по X-лабораториям были изъяты из военных архивов и помечены грифом особой важности. Сотрудники СБУ в зоне получили приказ любой ценой воспрепятствовать распространению информации о сути проводившихся работ. На основе промышленной документации изделия номер 62 было создано несколько опытных образцов. После испытаний от массового применения данного оружия было решено отказаться. Стоимость боеприпасов оказалась слишком высокой. Впрочем, некоторые факты позволяют предположить, что совершенствование гаусс-пушки негласно продолжается. После того, как все попытки взять Скадовск под контроль провалились, Султан и его банда покинули судно. С исчезновением этой опасности слабый ручеек сталкеров и артефактов превратился в бурный поток. Бизнес Бороды стал процветать, а Скадовск в популярности почти сравнился с баром «Сторинген». После уничтожения логова кровососов твари зоны уже не могли помешать течению здешней жизни. На какое-то время старое судно стало центром относительной стабильности в изменчивом мире зоны. Между отрядами «Свободы» и «Долга» на станции Янов установилось шаткое равновесие. Утомленные бессмысленной борьбой, бойцы враждующих группировок стали пополнять ряды вольных сталкеров. Научно-исследовательская экспедиция профессоров Германа и Озерского увенчалась успехом. Собранные данные помогли в разработке нескольких уникальных устройств и лекарственных препаратов. В свете этого финансирование программ исследования зоны было многократно увеличено. Рассказ Гарика о судьбе военных отпугнул сталкеров от Припяти. Немногие осмелившиеся посетить ее столкнулись с необъяснимыми и пугающими явлениями, что лишь добавило мрачные штрихи к облику мертвого города. Рассказы об оазисе перестали быть легендами. Все чаще в разговорах сталкеров упоминались те, кто смог найти путь к этой тайной аномалии. Поток искателей не иссякает, чем и продолжают пользоваться бандиты. Новички клюют на предложение показать дорогу к оазису, но дело обычно заканчивается грабежом где-нибудь в сторонке от сталкерских троп. В зоне продолжают действовать отряды наемников. Их интерес к секретным лабораториям заметно возрос и успел привлечь пристальное внимание СБУ. Тем не менее, установить личность заказчика, стоящего за наемниками, не удалось. Местность у станции Янов привлекает все больше сталкеров. Отсутствие опасных мутантов и изобилие аномальных образований привели к тому, что в сталкерском сознании эти места стали ассоциироваться с тем самым клондайком артефактов. Зулус вернулся к главной базе Долга на заводе «Росток». Никто не знает, о чем он говорил с генералом Ворониным, но спустя несколько дней Зулуса видели во главе крупного отряда, и направлялся тот к центру зоны. Вано ушел на армейские склады к Свободе, где легкостью характера и оптимизмом быстро заслужил всеобщую симпатию. В конце концов, он возглавил небольшую группу исследователей, которая занялась изучением аномалий. В зоне появилась новая группа сталкеров. Подготовлены они хорошо, но цели их никому не известны. По неподтвержденным слухам, все эти люди когда-то были бойцами Монолита. Лидер отряда известен под прозвищем «Бродяга». Старший лейтенант Соколов продолжил летать над территорией зоны и был сбит наемниками над Лиманском. Через 2 недели его, выжившего не иначе как чудом, возле кордона подобрал патруль. Вскоре Соколов покинул ряды ВВС и перешел в гражданскую авиацию. Во время особенно мощного выброса группа сталкеров была вынуждена искать укрытие в старой барже Ноя. Вскоре судно атаковали снорки, и ребята поняли, что они оказались в небольшой, но приличной крепости. Особое изумление вызвал выводок щенков псевдособаки, которые вместе с Ноем помогали оборонять баржу от мутантов. Кардан, узнав о судьбе друзей, больше не помышлял о сталкерской карьере. Преодолев алкогольную зависимость, он перебрался на Янов,
где вместе с Азотом организовал мастерскую по ремонту решительно всего. В свободное от работы время оба техника с увлечением конструируют средства передвижения, максимально подходящие для экстремальных условий зоны. Стрелок передал руководству СБУ добытые на станции данные. Эта информация подтолкнула правительство к созданию научно-исследовательского института Чернобыльской аномальной зоны. Место главного научного консультанта в нем занял сам Стрелок. Командир группы СКАД полковник Ковальский после возвращения из зоны доложил начальству о причинах провала операции «Фарватер». После долгого разбирательства и многих попыток переложить на него всю ответственность, полковник с почетом ушел в отставку.